Аллилуйя. Слава нашему Господу, братья и сестры. Рад сегодня вас видеть на этом месте, в Доме Божьем. Слава Богу, также рады видеть гостей. Также рады видеть, кто сегодня в первый раз у нас есть такие. Видим, слава Богу, все видим. Слава Господу, аллилуйя. Слава Богу за вас, знаете, что вы пришли. Сегодня можете услышать Слово Божье. Может, Бог что-то вам проговорит. Мы не знаем этого. Знает только один Господь. И я вам только одно могу сказать, знаете, что вы сегодня здесь, это не случайно. Нету случайности у Бога. Значит, это все у плана Божии. Значит, есть на то воля Божья, что вы сегодня здесь и на этом месте. И мы с вами сегодня будем прославлять нашего Бога вместе. Мы сегодня будем поклоняться нашему Богу вместе. Мы сегодня будем открывать свои сердца нашему Богу вместе. И знаете, самое главное, чтобы каждый человек, стоящий сегодня на этом месте и присутствующий, мог открыть свое сердце перед Богом. Чтобы оно было открыто. И чтобы Бог мог проговаривать наши сердца. Самое главное, чтобы мы могли слышать то, что Он хочет нам сказать. Иной раз так Он скажет тихо-тихо. Главное, чтобы твое ухо могло услышать Его голос. А очень важные слова. Он всегда говорит очень важные и простые слова. Такие слова бывают, он говорит, что они переворачивают человеческую жизнь в мгновение ока. Пришел человек один, ушел из собрания другим. И благодаря кому? Только Господу. Он знает твое сердце. Он знает твои намерения. Он знает о тебе все. От начала до конца. И знает, что с тобой дальше будет. Бог все это знает. Аллилуйя. И перед первой молитвой я хотел бы зачитать слово слово, в котором есть 83-й Псалом, 83-й Псалом, 5-6 стих, два стиха. Читай. Блаженны живущие в доме Твоем они непристрастно будут восхвалять тебя. Блажен человек, которого сила в тебе и у которого в сердце стези направлены в тебе. Слава Богу. Знаете, я уже говорил, что за людей, которые приходят в дом, в дом молитвы, в дом Божий как прекрасно пребывать, потому что это дом Бога. Он создал этот дом. Этот дом наречется да, дома молитвы. Это церковь его. А кто глава церкви? Не люди, не пасты. А кто глава церкви? Иисус Христос. Он глава церкви. Он. И мы приходим к Нему. Услышать Его. Поклониться Ему. В доме Его. Аллилуйя. И написано ⁇ Блаженные, живущие в доме Твоем ⁇ Аллилуйя. Как это прекрасные слова сказаны. Живущие в доме Твоем. Посещающие дом Твой. Что они постоянно, хотя мы здесь и нас нету, но мы Духом всегда где? В доме Божьем. Аллилуйя. В церкви Его. Потому что мы единый организм. Церковь ⁇ это организм. И мы должны это понимать Что мы все вместе организм И мы живем в его доме В его организме Мы все вместе И мы счастливые люди И дальше сказано Блажен человек, которого сила в тебе Ком сила? Задается вопрос Ком сила? В сила Только в нем Только он только Его все творение. И ты сотворен по образу Его и подобию Его. Нет. Только Он сотворил тебя. И мы это должны понимать и знать. И в которого сердце, а, и в которого сердце стези направлены к тебе. Аллилуйя. И в которого счастлив человек которого сердце направлено к кому? К Господу. Аллилуйя. Счастлив этот человек, потому что кто его упование, в, ко, в, ко, в ком сила, Бога сила, Он знает, что Он уповает на того, кто сотворил все это, всю землю эту. Сотворено им, кем, Господом. И когда наши с вами сердца направлены к Нему, он показывает нам свою силу, свою любовь, свою доброту. И самое главное, свою милость. Потому что милость Господа обновляется каждое утро для каждого из нас. И Его милость не прекращается. Он любит нас и милует нас. Давайте поднимемся на наши ноги. И в этой первой молитве Прославим нашего Господа. Аллилуйя.